Сегодня мы с Мишей будем учиться разжигать костер. Вот, да. Мы нашли хорошее место в лесу. А еще вот такую тетрадь. Кто-то и уже пытался... Кто-то уже пытался разжигать костер. По белорусской мове. 20 соковика, классная работа. Потом мы, может, это почитаем. Но эта тетрадка нам очень-очень пригодится. Мы будем ей разжигать. Папа, вообще-то тут рядом с твоим пальцем как раз был жук. Ну, мы жука пощадим. Мы его не будем жечь. Нам очень повезло, что сегодня сухо. Сначала мы набираем листьев. Кучу сухих листьев. Потом веточек потоньше. А потом толстых. Может, иголок заодно наберем? Наберем. Бери целую жменю. Папа, а у тебя хотя бы зажигалка с собой есть? Потом пойдут в дело ветки потоньше. Тонкие веточки загорятся сразу после листиков. А потом пойдут в дело иголки. А потом нам надо будет напилить толстых палок, которые сгорят. Получатся у нас угли. А на этих уже углях мы будем жарить сосиски и все остальное. Вот палочки тонкие. Ой. И потом Тонкие. А сейчас пойдем пилить палки толстые. Я придержу. Так, одно бревно готово. Так удобнее пилиться? Да. Оп, отлично. Надо зажигать. Подожди, пускай сгорится. Все, клади под низ. Клади. Сейчас будет гореть листья. Все, ложи. Знаете, зажигалку. Или мне ее самому в карман? Ветер все раздул и почти всю работу сделал сам. Сейчас подкинем потолще. Я пока что подпью вот эту вот веточку. Земля пока у нас тут сырая, поэтому можно ничего не обкапывать. Вокруг ничего не загорится, один песок. Будут у нас угольки, которые дадут жар. Можно будет жарить все, что угодно. Что мы с Мишей с задачей справились. Мы нашли очень хорошую сушину. Высокая, вот. Без иголочек. Сейчас мы ее завалим. Будет много-много дров. Ну давай. Вот здесь вот? Да, становись сбоку и двумя руками пили.
А сейчас ты толкай. Вот туда толкай. Вот так вот мы сейчас повалим это дерево. Давай, толкай. Убираю. Вали, ребенок, вали. И раз. И два. Ты видишь. О! И у нас сразу хватает дров на все. Ну что, бери там, потащили. Бери за краешек ствола и понесем. Заворачивай. Ну все. Этого нам точно хватит. Вот сколько дров ребенок напилил. Человек очень тренированный. А сейчас просто квасит. Квасит квас. Еще у нас вот есть таких 2 длинных полена, которые мы с ним завалили. Мы их потом распилим, если... Ну, я думаю, что этих дров хватило бы целый вечер просидеть. Ну, сейчас приедут другие дети. И ты что делаешь? Его надо пить, а не выливать. Сейчас будет носом пить. А нет. Обошлось. Тут уже много углей. Скоро все будет. Вообще, когда приходишь в лес, надо, чтобы все было аккуратно. Вот вешалка для всего. Продукты в одном месте, одежда в другом. В общем, чтобы ничего не разбросано. Поленья аккуратненько. Сидушки. В общем, все как положено. И мусор весь, который тут был, ну, чуть-чуть было мусора. Мы его поубирали, что-то сожгли, а что-то вывезем. Какая у нас красота получилась.